Послание святого апостола Павла, чтение. Аминь. Братья, молю вы именем Господа нашего Иисуса Христа, да тожде глаголите все, и да несут в вас распри, да есть те же утверждения в том же разумении и в той же мысли, возвестись обоми о вас, братья моя, посланным от Хлоиса, яко рвением вас суть, глаголю же се, яко кожду вас глаголит, аз уба есть мы Павлов, аз же Аполосов, аз же Кифин, аз же Христов, еда разделися Христос, еда Павел распятся по вас, или во имя Павлова крестистися, благодарю Бога, яко не единого от вас крестив, Точию, Криспа и Гайя, да ничто же речет, яко в мое имя крестив, крестих же и Стефанинов дом, прочие не вем, аще кого и наго крестив, не по слабу мне Христос крестите, но благовестите, не в премудрости слова, да не испразднится крест Христов, слово богокрестное, погибающим убою родство есть, а спасаемым нам сила Божия есть. Братья, аще выхом сами себе рассуждали, и выхом осуждении были, судими же от Господа наказуемся, да не с миром осудимся, тем же, братья моя, сходящиеся ясти, друг друга ждите, аще ли кто алчит, в дому да яст, да не в грех сходитеся, о прочих же, егда прииду, устрою, о духовных же, братья, не хощу вас, не ведите, вести, яко егда невернее вести, ко идолам безгласным, яко ведоме ведостися, тем же сказую вам, яко никто же Духом Божиим глаголяй, речет анафема Иисуса, и никто же может речи Господа Иисуса, точию Духом Святым, разделение же дарований суть, а тожды Дух, и разделение служения суть, а тожды Господь, и разделение действу суть, а тожды есть Бог, действуя вся во всем. Lecture de la première épître du saint apôtre Paul aux Corinthiens. Frères, au nom de notre Seigneur Jésus-Christ, je vous engage tous à vous mettre d'accord, qu'il n'y ait point de division parmi nous, mais soyez parfaitement unis dans le même esprit et la même pensée. Car j'ai entendu parler de vous, mes frères, par les gens de chez Chloé. On dit qu'il y a des disputes parmi vous. Je m'explique. Chacun de vous prend parti en disant « Moi, je suis partisan de Paul, moi d'Apollo, moi de Pierre, et moi du Christ. » Mais le Christ peut-il être divisé? Est-ce Paul qui a été crucifié pour vous? Est-ce au nom de Paul que vous avez été baptisés? Grâce à Dieu, je n'ai baptisé aucun d'entre vous, si ce n'est Crispus et Gaius. De la sorte, nul ne pourra dire que je l'ai baptisé en mon nom. Il est vrai que j'ai baptisé la famille de Stéphanas. À part cela, je ne sache pas avoir baptisé quelqu'un de plus. Car le Christ ne m'a pas envoyé pour baptiser, mais pour vous annoncer l'Évangile, et cela sans recourir à la logique du langage humain, ce qui viderait de son sens la mort du Christ sur la croix. Lecture de la première épître du saint apôtre Paul aux Corinthiens. Frères, si nous examinons nous-mêmes, nous ne serions pas jugés, mais par ces jugements le Seigneur nous châtie, afin qu'avec le monde nous ne soyons pas condamnés. Ainsi donc, mes frères, quand vous vous réunissez pour le repas, attendez-vous les uns les autres, et si quelqu'un a faim, qu'il mange chez lui, afin que ce ne soit pas pour votre condamnation que vous vous réunissez. Quant aux autres questions, je les réglerai lors de ma venue. Pour ce qui est des phénomènes spirituels, je voudrais vous éclairer, vous qui du temps où vous étiez païens,
vous laissez entraîner sans contrôle vers les idoles muettes, vous le savez bien. C'est pourquoi je vous donne cette indication. Personne, s'il est guidé par l'Esprit de Dieu, ne peut dire, par exemple, anathème à Jésus, de même que personne ne peut dire Jésus est Seigneur, que sous l'action de l'Esprit Saint. Or, s'il y a diversité de dons, c'est toujours le même Esprit. S'il y a diversité de ministères, c'est toujours pour le même Seigneur. Et s'il y a diversité dans nos modes d'agir, c'est toujours le même Dieu qui réalise tout par son action, et nous tous. И Духове Твоему. Глаз 7. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ученицы, доша в Галилее, в горе, а може повелел им Иисус, и, видевши Его, поклонишься Ему, овы же, усомнешься, и приступил Иисус, рече им, глаголя, дадеся ми всяка власть и на небеси, и на земле, шедши, научите вся языки, крестяши их во имя Отца и Сына и Святого Духа, и учаши их блюсти вся елика заповедях вам, и сия с вами есть во все дни до кончания века. Аминь. Во имя Он, вниди Иисус, ног народ и милоседа о них, и исцели недужных их. После же бывших приступивших к Нему ученицы Его глаголюще, пусто есть место и час уже минул. Отпусти народы, дошедшие в весе, купят брашно себе. Иисус же рече им, не требуйте отойти, дадите им к ясти. Они же глаголоши Ему, не им, а мы. Сде токмо 5 хлеб и 2 рыбы. Он же рече, принесите мир всем, и повеле народом, возлежи на траве, и пьем 5 хлеб, и обе рыбе. Возвев на небо, благослови, преломив даде учеником хлебы, ученицы же народом, и ядоша все насытишься, и взявши избытки руку, 20 коша исполнен, ядущих живее уже, яко 5000 разверженных детей. Яви понуди Иисус ученики своя влезти в корабль, и варить его на лунном полу, донде же отпустит народы. Приступиша ученицы ко Иисусу глаголюще, кто убо боли есть в Царстве Небеснем, и призвав Иисуса трача, поставие посреди их и рече, аминь глаголю вам, аще не обратитеся, и будете, яко дети, не видите в Царствие Небесное, и же Бог смирится, яко отроча сие, то есть боли Царствие Небесное. И иже аще приимет отроча такового имя Мое, мне приемлет,
а иже аще соблазнит единого малых всех верующих в мя, уни есть ему да обесится жернов осельский на вые его, и потонет в пучине морстей. Горе миру от соблазна, нужда бы есть прийти соблазну, убачи горе человеку тому, им же соблазна приходит. Аще ли рука твоя или нога твоя соблазняет тя, отсецы ее и верзи от себе. Добрейше ти есть вните в живот хрому или бедну, нежели две руцы и две нози и мощу, вержено быте во огонь вечный. Яще око твое соблазняет тя, и змеи, и верзи от себе. Добрейше ти есть соединим оком живот вните, неже две отца и мощи ввержено быте в гиену огненную. Блюдите, да не презрите единого от малых сих, глаголю Бога, яко ангели их на небесех, выну видят лице Отца моего Небесного. Приди, бо Сын Человеческий, взыскать и спасти погибшего. Духа, поздравляю всех сегодняшним воскресным днем. В сегодняшнем Евангелии мы слышали, как Господь, после того, как проповедовал людям, исцелил всех больных, чающих исцеления, к Нему приступили ученики Его, апостолы, и просили, чтобы Он отпустил, проявляя заботу о людях. Просят, чтобы Господь отпустил народ, чтобы они могли в соседнем селе или в соседних селах купить то, что им необходимо. Тогда Господь спрашивает их: накормите вы их. То есть, так же самое и в нашей жизни, когда мы начинаем проявлять заботу о ком-то, то мы, естественно, должны и сами понимать, что, проявляя инициативу, мы должны действовать в первую очередь сами, потом уже и просить у Бога помощи. Так же самое и получилось в этом случае. Господь говорит: не надо им никуда идти, накормите их вы. Тогда апостолы говорят, что у нас всего лишь 5 хлебов и 2 рыбы. И тогда уже Господь, подключаясь к ученикам своим, просит, чтобы они принесли этот хлеб, принесли эти рыбы, благословив, возвел на небо, благословив, повелел народу возлечь на траве и дал ученикам своим раздавать им пищу. Они раздали, все наелись, как мы слышим из Евангелия, о чем говорит нам евангелист Матфей. И наевшись, собрали все остатки. Для чего были собраны остатки? Для того, чтобы все могли понять, и потом кто-то не сказал, что это было видимым чудом. Это не было действительностью, это было призраком, всем показалось, поэтому были собраны эти остатки, и было их 12 коробов. Но кроме этого еще Господь нам показывает, что помолившись, почему и мы молимся перед едой, каждый раз помолившись, мы после еды аккуратненько остатки собираем, не проявляя пренебрежения к этому, потому что все это дар Божий. Бог нам дает то, что мы имеем, и для пропитания наших телес. Так что и мы должны заботно относиться к тому, что остается со стола, и ни в коем случае, как некогда было, если все мы знаем историю наших стран, историю ветхозаветную, новозаветную, стоит человеку забывать о Боге, стоит человечеству жить в достатке, и пропадает цена хлебу, цена пищи, и начинает человек пренебрегать всем этим, и, как говорит пословица, если хлеб оказался на помойке, в мусорке, значит ждать надо голода.
будем помнить об этом и будем ценить то, что имеем, и каждый раз благодарить Бога за то, что у нас есть. Так же самое и в нашей жизни, как и в сегодняшнем Евангелии, мы видим, что Господь сначала предоставляет возможность ученикам действовать. Так и в нашей жизни мы сначала должны проявлять рвение, инициативу, проявлять стремление быть с Богом. Если мы это будем проявлять, то и как в сегодняшнем Евангелии Господь смог накормить 5000 людей, кроме женщин и детей, так же самое Он и не оставит и нас ни на секунду, ни на мгновение не оставить никого из нас. Но если мы сами будем стремиться быть с Ним, находиться всегда с Ним рядом. Будем об этом помнить, стремиться искать Спасителя, который сотворил весь этот мир прекрасный, красивый, который может и который заботится, продолжает заботиться о каждом человеке, о всем человечестве, и не оставит никого из нас. Будем об этом помнить, стремиться к Нему, стремиться исполнять заповеди Христовы, потому что Господь говорит: прежде всего ищите Царство Небесного. А Царство Небесное, как и сам Господь говорил, что находится в сердце вашем. Сможем, если достичь этого Царства Небесного на земле, то и после окончания земной жизни мы окажемся в нем. Но для этого необходимо потрудиться, попаститься, посмирять, проявить смирение, терпение к окружающим, смирение, когда кто-то обижает нас, не спешить обижаться и раздражаться, злиться, а проявлять смирение для того, чтобы, смирившись, как Господь сказал, и тот, кто претерпевший до конца, тот спасен будет. Проявляя смирение и терпение, тем более в эти дни Успенского поста. Этот Успенский пост, он очень короткий, очень строгий, но он очень короткий, всего лишь 2 недели. Он начинается 14 и заканчивается 28. Он строгий и подобен, как Великий пост. Приложим немного усилия, попастимся, поисповедуемся, причастимся таинств тела и крови Христовой для того, чтобы быть всегда рядом с нашим Господом Иисусом Христом. Помогай нам всем в этом, Господь и Божия Матерь. Воскресным днем